Хотелось бы, чтобы новое вливание финансовое в нового корпуса было уже не при этом в руководстве института. Mm -hmm. Потому что та же, это та же схема, что с Ахмагетом. Мы э, манипулируем медицинским заданием, которое полностью подконтрольное нам. Mm -hmm. Мы тратим деньги не на оборудование, мы э, тратим деньги не на правильное оснащение больничных помещений, мы тратим их на облицовочные материалы, которые поставляют наши друзья, братья, сестры, там, племянники Виктора Виктора Чайниковича или там еще какие-то хорошие. Э, э, мы тратим эти средства на э, какие-то исследовательские работы, мы готовы потратить огромные средства на э, программирование, потому что программирование, это что же вы понимаете, любимый метод, где бы чего-то украсть, завести своих знакомых программистов, чтобы они на наладили столько, страшно дорогие и уникальные системы. Там же действует авторское право, поэтому если мы можем сказать, что, допустим, ускоритель не может стоить 5 миллионов долларов, если он 100, стоит 3 миллиона в соседней стране, а поставщик один и тот же, то вот программное обеспечение, ну, за сколько продали, за сколько продали. Вот. Ну, в общем, схемы одни и те же. У нас есть основания полагать, что эти схемы в институте рака широко применялись. Об этом э, есть и неофициальная информация, понимаете, что в составе нашей организации врачи из института, mm -hmm. к стекалась куча информации за все это время. Э, и их, очевидно, молодость молодости вера в какое-то лучшее будущее для клиники, она и заставила выйти на эту борьбу. Если эта борьба кончится ничем, то тогда они просто идут, конечно, из института. Вот. Они будут не первые, не последние, кого выживают из института. В частности, деятельность Андрея, которая это таракального отделение привела, потому что начали изгонения уже на голову таракального отделения. Врача Ганула, который считается корифеем отечественной онкохирургии. Ну, в общем, посмотрим, чем кончится дело, но мы бы очень хотели, чтобы выводы комиссии мы надеемся на то, что они учнут наши хотя бы пожелания, уж не говоря о том, что они сами могли бы Мы надеемся, что все это приведет к отставке нынешнего руководства, к выборам. Uh, у нас нет на сегодня какого-то вот кандидата, чтобы сказали, что там, золото и так далее. Это нужно обращаться к коллективу. Может быть, Андрей что-то расскажет. На вот. Но uh, вообще для медицинского контроля, в принципе, не играет большую роль, кто заменит господина Щепутина. Играет роль то, чтобы uh, он был смещен, потому что уже достаточно накоплено доказательств и фактов. И вот все пациенты подтвердят, есть и пациентские организации. И мы надеемся, что новые руководители, избранные, поломают эти схемы и будут работать честно, ответственно и действительно бороться с раком, и не распространять. Это отношения. Это, ну, отношения, отношения к людям, отношения ко всему все происходящему отношении к работе в частности. Нельзя чтобы человек так скажем, принимались какие-то решения у нас на основе авторитарно. Я звезда, вы значит все идиоты, вы ничего не соображаете. Потом без, так без анализа ситуации, без ничего. То все делается императивно. При том, что пытаются влезть специальность в анестезиологии, я анестезиолог, которая специальность, скажем, которой они не владеют вообще никак, это анестезиология, Значит, Хирург должен оперировать, должен быть доктором. У каждого есть свое. Я же не рвусь, там не беру скальпы, не выдираю зажимы, хирургов не стараюсь, не оперировать. Вы своим делом, он заниматься своим. Потому что у нас в отделении всегда создалось много профессионалов, которые знают, что им делать. И обвинять это всех смертных грехах, это по меньшей мере, это некорректно. У нас сейчас такое происходит, к сожалению. что... Если у нас а по поводу человеческих отношений, то сайт себе что мужики, которым там по 30 лет, когда идут на сдачу, странно рано происходит сдача вообще директора каждый день, что на смену идет и сдается. Идут на сдачу, у них колени там многих просятся, потому что боятся, не знают, что там будет, какие там, какими их словами будут опускать и прочее, и прочее. Можно сказать, что как это, то, что у нас было в на стране при Януковиче, как собрать все сугубо так, To, що було святом, то що жити саме і наше місто в якій-то мірі в тому числі. А як це відображається на пацієнтах? От? ця ситуація, яка склалася. Што? На пацієнтах вона відображається дуже багато за в якій ситуації, коли можна було б, скажімо так, благо пацієнта рискнути, то доктора будуть займати позицію вжидателя, будут стараться как-то так приложить ответственность друг на друга как, или на начальство. Только чтобы не рисковать, не брать ответственность на себя. Инициатива 0,0. Меня зовут ä, Владимир Тихонов. Я врач-хирург-онколог отделения ортопедии Сами Сутара. Вопросы, которые привели нас сюда, напрямую связаны с менеджментом нашего учреждения. Собственно, как и было заявлено в целях комплексной комиссии, которую направил министр здравоохранения, мы требуем обнародования результатов и тщательного выполнения самих выводов, самих выставок в этой комиссии. Потому как есть все основания полагать, что эти выставки могут быть не выполнены, потому как в течение многих лет подобные комиссии, проходящие, выводы не выполняли, начиная с 2008 года. Подобные комиссии уже были раньше, и выводы их были разгромные для администрации нашего учреждения. Як нам стало відомо, висновок останньої перевірки перевірки комісії Міністерства охорони здоров'я з приводу Національного інституту раку, особливо його керівника, вже готовий. Але ж на сьогоднішньому засіданні комітету Верховної Ради з питання охорони здоров'я прийнято рішення рекомендувати, не підписувати міністром охорони здоров'я висновки цієї комісії, а включити додатково висновнучу комісію. Народних депутатів, представників громадських організацій для того, щоб були вивчені висновки попередніх комісій, і щоб на базі існуючих вже висновків, особливо останнього висновку комісії міністерства охорони здоров'я, зробити об'єктивне заключення, об'єктивний висновок. Ну, така позиція народних депутатів. От. Ну, чи ми, ви, ви ми, Мі, люди ми таким, а, ми, таким а? рішенням комітету не задоволені, тому що так. ми не рахуємо членів комісії, не яка була. Визначення міністерного затвердженого міністерством охорони здоров'я людьми не авторитетними, і ми не вважаємо їх фахівцями, які не, не, нічого не розуміють у справі онкології. Це лише затягування часу для маневру керівника поважної лікувальної установи, який бажає просто залишитися на своєму робочому. Дякую.